Сніговий апокаліпсис у Росії сильна буря, замила дороги, автівки та будинки. Міста паралізовані, влада розводить руками. Детальніше про наслідки негоди розповім вже за мить. Друзі Ви на фабриці новин. Мене звати Юрій Вібік. Отже, Росію замітає снігом. Камчатський півострів накрив циклон в районі. За добу випав 61% місячної норми опадів. В результаті утворилися гігантські замети, що сягають зросту людини. Через сніг жителі Камчатки не можуть вийти на вулицю. Деякі будинки засипало до висоти першого поверху. Входи в під'їзди повністю перекрито. Місто просто паралізувало частину місцевих, е, місцевих доріг. Перекрили громадський транспорт. Входить із перебоями у Петропавловську Камчатському. Замість автобусів курсують вахтові машини МНС. а деякі жителі рухаються вулицями на сноубордах.

Авіасполучення також призупинили рейси відправляють на запасний аеродром у Магадан. Школярі і студенти перейшли на дистанційне навчання. У дитячих садках відкрилися тільки чергові групи. Рятувальники допомагають людям вибратися зі снігового полону в місті і на природі. Застряглих вивозять на спеціальній техніці. А мене зміж тим закликає людей не користуватися автомобілями, оскільки через хурделицю на дорогах дуже низька видимість. Небезпеку в регіоні продовжили до 27 березня. Влада регіону доручила службам порятунку контролювати проїзди до лікарень, оскільки прогноз щодо погоди залишається невтішним. У мене один вопрос: а де моя машина? Сразу же по колено. Так, ну здесь во дворе однозначно никто не выйдет. В Україні тим часом варто очікувати дощів та магнітні бурі. Синоптикиня Наталка Діденко повідомила, що 25 березня погода в регіонах буде різною. Наприклад, в південній частині, в центрі та на сході, буде плюс 12, плюс 16 градусів. В північній, навпаки, холодно, протягом дня лише плюс 9, плюс 12 градусів. Також свіже холодне повітря варто очікувати у прибережних зонах: плюс 8. Тире, плюс 11. Сильний вітер, хоч і стихне, проте все ще дощитиме. Ну от зокрема, у західних. Північних областях на Вінниччині, Черкащині на Харківщині в найближчі пару днів там будуть магнітні бурі. Додала вона метеоролог Ігор Кібальчич уточнює, що найближчими днями у більшості областей погода буде нестійкою, усе через розвиток циклонічної діяльності і активізацію атмосферних фронтів. Подекуди прийдуть опади. Часом буде посилення вітру і короткочасний туман однак. Температура триматиметься на досить високому рівні, за словами метеоролога, перевищення кліматичної норми сягатиме 4-7 градусів по всій Україні. Морозів чекати не варто. Так само власне, як і снігопадів. Водночас, український дитячий лікар і телеведучий Іван Комаровський закликає українців не звертати увагу на прогнози щодо магнітних буль і пояснює, чому Україна страна, як я говорю, побідівша й гоміопатії. Но у нас, у нас нет понятия уважения к науке. Вот должно быть уважение к науке. Я не только про медицину, я вообще про науку. Люди, ученые, люди, которые работают в университетах, учителя, то есть носители интеллекта, да, носители знаний, они должны пользоваться в стране уважением и авторитетом. Они никто никто. Наука в стране не интересует никого. Учителя ведут нищенское существование. Итак, врачи, по большому счету, при всех своих повышениях зарплаты, если бы вы понимали, сколько стоит медицинская информация, сколько стоит подписка на специализированные издания, сколько стоят книжки и так далее, вообще медицинские, чтобы быть в курсе, это... Ну, вот 90% зарплаты своей повышенной можно за это отдать, понимаете, и так далее. Так вот, при всем этом врачи могут выживать только за счет своих пациентов, за проценты от аптекарей и фармаце... и лаборантов и так далее. Вот очень часто все и так. Я к чему все это говорю? Страна, где астрологические прогнозы, где конкурс экстрасенсов на, на центральном телевидении, Позовище, на которое невозможно просто смотреть, где всякие, ну еще раз, ну реально, ребят, ну посмотрите, карты тарологи у нас все охренеть, лечатся заряженной водой, это называется гомеопатия, после бани, после бани неподготовленные люди ныряют в проруби и не выныривают и так далее, ну конченые, ну просто, ну сил нету на все это дебилизм смотреть. Ну, хорошо, я записал, у меня есть видео про метеорозависимость Магнитная буря, где я объясняю механизмы, когда это может влиять. Это, на чека редко влияет. Это может влиять на некоторое оборудование, например, да? на работу всяких там э, приборов. Может влиять там магнитная буря и так далее. Но послушайте меня. Как же круто списать проблемы? Не на то, что ты бухаешь, не на то, что ты жрешь, не на то, что ты не занимаешься спортом, не за то, что ты спать не можешь, потому что у тебя над головой шахеды летают каждый день, да, не за то, что ты не знаешь, проснешься ты утром или нет, а лучше сказать, ребят, ну я так хреново спал, магнитная буря и так далее. Всегда, потому что во всех же бедах можно, точно так же, как в нашем здоровье виновата магнитная буря. В нашем будущем политическом виноваты Путин с Трампом э, и с Байденом, вот все виноваты, а мы ангелы. Нет, они там не то, что не ангелы, там куча бандитов и реальных преступников, понимаете? Но нам свое робить. И это свое, которое нам работать, это не значит идти кривой дорогой в обход медицинских знаний, информации, логики, здравого смысла. Это значит учиться, делать правильные выводы, быть нормальными людьми, не повторять ошибок. Не повторять ошибок. Если Бог так распорядился, что ваша страна живет под соседству с бешеной собакой то вы должны, чтобы выжить и не быть покусанными, вы должны быть умными, сильными, не воровать, не врать, помогать друг другу, заботиться друг о друге, не зарадствовать. Вот это, вот это вот основа существования выживания страны. Вот это, а не вот эта вся фигня, когда люди просто прям цепляются. Мало вам, блин, войны, мало вам шахедов, Так вам надо цепляться и раздувать каждую мітеобурю и каждый метапневмовирус. Вы охреневшие все, понимаете, и так далее. Просто сил уже нету на эту безмозлость массовую смотреть. Останнім часом в Україні з'являється дедалі більше повідомлень про захворювання метапневмовірусом. Що це таке, друзі? І наскільки взагалі він небезпечний? От давайте послухайте лікаря Комаровського і зробимо висновки. Хотя метапневмовирус, ничего в нем особенного нет. Это вирус, который вызывает легкие ОРВИ у большинства людей. К 5 годам жизни каждый человек, ну более 99% детей, к 5 годам уже встречаются с метапневмовирусом и имеют в крови к нему антитела. Вот, собственно, и все. Но дети же не могли встречаться друг с другом, и вообще люди не могли общаться. Из жизни человечества было выкинуто примерно 3, Года из-за того же коронавируса. Да? В результате после того, как сняты были эпидограничения по ряду вирусов, имеется просто подъем. Все, кто не успел за те три года встретиться, должны встретиться сейчас. Метапневмовирус, еще раз обращаю внимание: обычные ОРВИ. Обычнейшие орви с обычными симптомами сопли, кашель, насморк, повышение температуры, болеют все тяжелое заболевание, возможно, у трех групп населения, у недоношенных детей, у людей с иммунодефицитом и у пожилых людей, ну, у людей старше 65 лет. Вот так. Но меры профилактики, всем известны со времен коронавируса, лечения не существует специфического, то есть убить вирус ничем нельзя. Надо знать, как лечится ОРВИ. Домашний режим, меньше шляться, чистый прохладный воздух, литрами пить, не заставлять себя жрать, промывать нос солевым раствором, если очень плохо, парацетамол или ибупрофен. Усё. А про коронавирус мы забыли, потому что война, или а потому что он більше не несет такой заразы ну такой загрозы что будет массовое заболевание нет уже нет поскольку у всех людей на земном шаре есть к коронавирусу базовый иммунитет мы уже все с этим вирусом встретились все уже или кто-то мы все получили антитела кто благодаря э, вакцинации кто благодаря заболеванию кто благодаря и тому и другому вместе да другой вопрос в том что вирус мутирует эти наши антитела они не идеально подходят к новым вариантам но все-таки какой-то базовый базовый иммунитет есть. Поэтому тяжелые формы менее вероятны, но опять-таки возможны для людей с, иммун... с иммунодефицитом, для пожилых людей, для детей, которые еще с вирусом не встречались. Шановні друзі, ставте вподобайку, будь ласка, якщо цей випуск був для вас корисним. Також не забувайте підписуватись на канал, якщо досі цього не зробили. Бережіть себе.